постепенно жить в в городе стоит В этой школе каждый год осень мучает народ. Тучи набегут на дива, ветер зашумит в дива, забудит, как вонит он, дождь притянет за собой. Вдруг затихнут по себе, и осталась во дворе, словно золотом горя, как в ковер лишь с листва. Ветер за окном гуляет, листья под гоняет, осень в городе стоит, даже дождиком шумит. все убрать. Сейчас. Осень яро проклинает, Рабли быстро всех хватает, И бегут на школьный двор. Там, конечно, разговор. Ну зачем нам это нужно? На весне лежат все. Как бы что-то предпринять, чтобы листву не убирать. Дабы я был королем, я бы раскинул круг шатер, чтобы листья улетали и на двор наш не попали. Если б я был королем, я бы для них издал закон, чтоб с деревьев не опадали, так зелеными стояли. Ну а я б был королем, я бы изобрел мотор, типа чудо-пылесоса, чтобы работал без износа, чтобы нас освободил, сам порядки наводил. Вот бездельники, размечтались, не ходили. Чтоб как елки мы стояли и зимой не отдыхали.

Управились Управили покой. Пускай деревья отдохнут И весною расцветут Вот так всегда, кое не лениться, можно многого добиться Можно хорошо учиться Можно, если не лениться Можно в институт стремиться Можно в космос тревогиться Можно, если, если не лениться В нашем классе сообща все решаются дела Все в столовую придем Все на митинги идем на всех театров, на футбол. В цир, на кросс. На валинку. Мы читаем и считаем. Выступаем, сочиняем. Путешествуем, мечтаем. Мы науки изучаем, друзей часто выучаем. И, и все сообщаем, решаем. Руководят нашим коллективом староста Кристина и ее помощница Настя. Отсутствующий контролирует Катя. За в классе отвечает Алина Готовка. О а нашем питании заботятся Настя и Женя. Озеленением класса занимаются Катя и Лера. Не дают скучать Ира и Влад. Контроль информации возложен на Лику и Тали. А наши заботливые мальчики взяли на себя всю тяжелую сложную работу. Они прекрасно работают на пришельном участке. Достигают больших спортивных результатов и контролируют сбор макулатуры. Всем выступления нас поддерживают поющая группа в составе Димы, э, Насти, Сергея и Саши. Thank <laughs> you. Mais cedo alcançarei